Всем привет! Сегодня хотел бы поговорить о том, почему костюмы исчезают с вашей лошади, а также из вашего гардероба. Ответ очень прост. При создании костюмов вы добавляете какие-то либо аксессуары, банданы, пончо. Они как раз таки являются причиной того, что у вас исчезают костюмы. На данный момент я знаю, что костюмы удаляются из-за одежды Гаса, которую вы у него крафтите. Майер Бэй. А также куртка за золото, которая была из ограниченной серии Макбэй. Она также удаляет все ваши костюмы с лошади и из гардероба. Также пончо. Все, кроме вот этого пончо, удаляют ваши костюмы с лошади, а также из гардероба. Насколько мне известно, в Rockstar сказали, как пофиксить данную проблему. Вам нужно в гардеробе создать костюмы, которые вам нужны, и сохранить их на лошади. После этого идти к цирюльнику и сменить прическу на длинную, и данная проблема исчезнет. Я пробовал раз 5, и данная проблема не исчезла. Костюмы как удалялись, так и удаляются. Поэтому, если вы хотите, чтобы ваши костюмы сохранялись, данные предметы, которые я вам показал, не добавляйте в свои костюмы. И ваши костюмы всегда будут при вас. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем спасибо за просмотр.